3, 2, 1. Начало записи. Всем привет, с вами я, Ваня. И сегодня будем открывать на сайте Lucky Cash денежный кейс. Видите, у меня баланс 31 рубль. Но, ребята, мы будем открывать сегодня кейсик 1-1. К сожалению, ребят, за 19 рублей. А может сегодня еще что-то. Откроем, погнали, пацаны. Это будет один, походу, кейс. Сколько у меня на балансе? 12, ребят. Мне ничего не выпадет. Это говно, этот сайт. Я, ребят, сказал говно, сайт. Но, пацаны... У нас 42 рубля, ёпрст. Уже 23. Но это реально, ребят, говно сайт. Потому что сразу вам скажу, вы тут ничего никогда не выбьете. Ёпрст. Ладно. Ну, если честно, ребят, ну, сайт на редкость говняный, это обман. И мне выпадает рубль, потому что говно сайт. Шучу, ребят, ну блин, столько бабла, 55 рублей. Ну уже ладно, меньше 36. Кейс не хватит. Ну если вы так купите. Все, купились, ёперть. Стоп. 76 рублей. Сейчас сколько? 57. Ёпрст. Стоп. Это не... Ёпрст. Да ладно, ёпрст. Ёпрст. Я думаю, пацаны. Давайте еще два кейсика открою. Да. И сейчас что-то из двух кейсиков выпадет, то я буду рад. Господи, заманал. Рать этот брат. Ну, у меня же младший брат, он так орет, так бесит. Отвечаю, ребят. Ребят, я не знаю, что делать. Еще один кейсик. Это сейчас нам еще на один кейс хватает, потому что, ребят, ну все, это же проигрыш. Нет, ну, как бы мы... Да, ребят, или нет? Мы на этом сайте чуть-чуть... Ребят, может выведем... Не, ребята, я не трус. У нас 99 рублей. Ну, по сотке... Мы сотку точно сейчас соберем. Но я не верю, что мы сейчас выиграем 25 рублей. Кек. 105 рублей, ребят. Очень отлично. Очень хороший, богатый. Пожалуйста, стой. Да заманали. Я не знаю, ребят, рисковать. Нет, ребят, я вывожу средства. Ну, как могли уже видеть, сайт проверенный. Оставим на этом сайте. Вот смотрите, если сейчас... Можно пусть будет 50, то я буду рад. Плюс 7, 9, 0, 99, 24, 161. Ага, минимальная сумма. Запускай 115. Все, ребят, видите, у нас 0 рублей. То есть за вас заявка на... Повторяю, ребят.
Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока-пока-пока-пока. Спасибо за просмотр.